была моя пьеса «Осенний ветер», давно уже сочиненная. Я ее много раз на концертах играл и записывал. Вот сейчас вот такая домашняя проба. Хочу вам немножечко сказать еще о технике игры. Такой будет формат как бы видеоуроков отчасти. Кстати, сегодня у нас 4 августа 2020 года. Из времени вылетаю, где-то в творчестве нахожусь в своем шизоидном, да, таком вот идиотском творчестве, не помню, какая сегодня дата. Неважно. Значит, смотрите чего. Главная задача исполнителя, инструменталиста, сделать так, чтобы играть было удобно. Чтобы каждый кусочек пьесы был удобен. И это достигается постепенным наращиванием размера данного кусочка. Скажем, вот пассажик. По ноточке добавляем. И главное тут цепкость. Не сила, не громкость, не скорость. Цепкость. Вот то слово, которое обычно в музыкальных заведениях не используют почему-то. Надо сделать так, чтобы пальцем стало удобно. То есть нужно прощупать этот пассаж. Несколько раз его сыграть медленно, спокойно. Потом добавляем. По одной ноточке добавляем, стараясь, чтобы было удобно. И при этом, конечно, чтобы звук был предельно чистым, чтобы была полная синхронность правой и левой руки, потому что малейшая несинхронность сразу дает либо приглушенный звук, либо дребезжащий. То есть надо не полениться, долго с этим попариться. Здесь у меня сейчас пассаж плохо прозвучал, следующий. Он довольно-таки неудобный. Вот тоже я его не доработал еще, он у меня в процессе. То есть я много раз эту пьесу играл, но потом я несколько лет практически не играл вообще. Сейчас я пытаюсь, не знаю сам для чего, вернуться в исполнительскую форму, поэтому я вот снова занимаюсь. Надо постепенно, добавляя, этот пассаж оттачивать. Сейчас слышите, какая-то грязь такая звучит, гнусавость такая, как бы, приглушенность. Это от недостаточности синхронности. Вот сейчас вот все прозвучало чисто. Самое неудобное здесь выход вот на этот аккорд. Потому что важно не приглушить еще четвертую струну открытую. Вроде ничего особо сложного в этом месте нет. Мне пока ни разу не удавалось его безупречно чисто сыграть, это вот место. Плохо. То есть сейчас вот это темп избыточный. Раз начинаю захлебываться, заплетаться, значит это не мой темп. Или слишком длинный фрагмент. Значит, главное, обе руки предельно расслабляем. Чем меньше нагрузки, тем лучше. Но сохраняя цепкость. Цепкость и в правой руке. Защипывание. Цепкость защипывания. И, естественно, в левой тоже. Чтобы пальцы четко вот работали на нужных ладах.
весьма сложен последний пассаж, потому что он длинный. Расстроилась гитара, не буду сейчас настраивать. Опять-таки, когда длинный пассаж, его особенно важно постепенно увеличивать. Если в быстром темпе начинает комкаться, пусть замедляем. Грязь. Раз на раз не приходится, потому что не доточено еще до полного автоматизма. Если я его доточу до полного автоматизма и буду каждый раз совершенно безупречно четко играть, я буду по клавиатуре. Ну, каждому желаю стать по клавиатуре. Но, к сожалению, кроме как пахоты, кроме как тщательной отработкой этих всех пассажей, никак этого не достичь. Ну и, естественно, не только в пассажах дело. Чтобы вот это все проартикулировалось должным образом. Плохо строит гитара. Очень важно тоже медленно прорабатывать, чтобы все отчетливо звучало. И важно понимать, какие ноты главные, какие вспомогательные. Если четко есть мелодия, ее надо показывать. Если играть все с одинаковой громкостью, будет музыкальная школа, извините. Крохотные пассажики, крохотные здесь. Но поскольку рука привыкла играть уже тиранда, арпеджио, то выходить на них тоже сложно, чтобы они четко прозвучали. Все отрабатывается многократными повторами. Выход на этот пассаж. Тут очень важно тоже, чтобы не было заметной перемены в положении руки при игре тиранда без опоры и апоянда, то есть с опорой на соседнюю струну. Видите, у меня практически положение руки не меняется. Это очень важно, иначе, если начинать как-то руку переставлять во время игры, то, естественно, мы не успеем сыграть все с должной связностью. Вот тут тоже коротенький пассаж, который тоже мне что-то вот отдельно взятый получается. Вроде простое место, но вот таких простых мест, которые заколдованы, которые хрен сыграешь, в каждой пьесе достаточно. Когда-то я это место заболтал. И вот сложно эту заболтанность преодолеть, чтобы все отчетливо проартикулировалось. Тоже пассажик, который надо учить добавлением по ноточке. Грязно.
из-за несинхронности. Слышите такие призвуки? Видите, я здесь перехожу, скажем, на соскальзывание безымянным вверх по струнам, на арпеджио, но положение руки меняется минимально. Скажем, мелодическую ноту играю апоянда, аккомпанемент без опоры. Это моя мыша пришла помочь в записи. Опять-таки, видите, в контексте пьесы вроде прозвучало все, уже так, разгон взял, получаться стало. Отдельно снова начинаю ковыряться. Вот это вот та задача, та работа, вот эта пахота исполнителя, которая на всех нас лежит этим тяжким грузом, что надо каждый этот кусочек в каждой пьесе так вот оттачивать постепенно, понемножку, очень терпеливо, годами, часами, годами, месяцами. То есть каждый день часами, ну я в прошлый раз сказал, не больше часа в день надо заниматься, но час-два, да, полноценные работы, час-два. Больше уже начинается обратное движение, уже перенапряжение рук начинается. Но так вот каждый день, из года в год. Звук какой-то пронзительный. То есть немножко слишком сильная атака. Ну и просто гитара, прямо скажем, не из лучших. Вот, при всем желании звук все равно получается такой дребезжащий, если громко. А пиано в данном случае не катит. Так вот сидим и паримся. Та же фигня с пением. Точно так же. Чтобы все получалось, надо каждую фразочку тоже оттачивать долго, упорно, настойчиво. Чтобы попадать при скачках в интервалы нужные, чтобы качество звука было именно такое, как надо. Все, к сожалению, непросто. Искусство такая штука, где надо вкалывать. Все, пока.